Привет! Сегодня я расскажу про вытяжку Джеми. Вот она установлена на крыше. Теперь пойдемте посмотрим в помещение. Здесь находится блок управления, который регулирует скорость вытяжки, как мы видим. И вот, пожалуйста, как работает вытяжка. И вот, как видите, огонь. Все прекрасно уходит в дымоход. Вытяжка работает очень замечательно. Никакого дыма в помещении. Всем рекомендую. Привет, Италия! Привет! Хочу вам показать вытяжку итальянскую фирмы Джеми, которая установлена на помещении мангальной. Сейчас посмотрим, как она работает внутри. Там уже разведен огонь. Вытяжка с регулятором скорости. Здесь находится блок управления. Можно установить скорость поменьше, побольше, в зависимости от необходимости. И весь дым уходит в вытяжку. В помещение ничего не попадает.